сиденье был такой лист. Его нужно было, согласно инструкции, сложить такую гармошку и поддерживать команду СКА. Сегодня она играет Украины с командой Донбасс. Будет интересно. Кстати, думал, что будет хуже видно, потому что я не билет а не в центре, а небольшая Небольшая площадка, как правильно выразиться Поэтому... Дорогие! Дорогие! Полельщики! Начинаем! Поехали! Команды! Вот Ковальчук и Дмитрий Калинин. Кстати, Калинин номер 7, между прочим. 2 сентября, восьмом порядке в четвертом домашнем матче чемпионата континентальной хоккейной лиги, открытого чемпионата России по хоккею сезона 2012-2013. С Играть в удовольствие, наслаждаясь процессом, в отрыве с хороших ближайшего, варьируя составы, комбинируя со счетом, вот оно, маленькое счастье болельщика. И главный вопрос сентября, а до 100 и октября, насколько хватит сил. И слово машина, господа, это для простаков. Настоящие болевые видят все синяки, видят трудовой код своих, фиксируют промахи и слабинки. Да, все полоски появляются у одной... меня. восток Украины. У всех кураж лидер. вернее, хотя бы остановить. Давай, Лига, на Мы не железные, но на изгиб не ведемся. Все в рации. Прелюдия закончена. Дальше игра. Давай, Ледовый, ты знаешь правила. Это, это Скажи Поверь. хоккею! хоккею, да? Наверное, наверное да. хоккею, да. Группа поддержки, девчонки, я думаю, где же они танцевать. Да -да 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 -да. Вот он, Дмитрий Калинин там, на мониторах. Номер 7. Номер 7 Калинин, друзья. Чистый вариант, у меня первое место, кстати. Билет стоит 500 рублей. Напомню, у меня есть специальная штука, вот она. Я буду хлопать ей. Попад то не в попад. Ждем, когда же они прям герои, смотрите, как. Так, сделано не просто они выехали и все, а с таким, как сказать, прелюдией. Судя по статистике, очень хорошо играет Часка на первом месте и побили рекорд, сколько 140, что ли игр, результатив, что-то такое. Я не вдавался, но какой-то рекорд Россия не побила. минут на 10 наверное как заявлено и указано на билете что предматчевое представление начинается за 10 минут То есть, наверное 10 минут как раз долится настоящий герой этого города так же как где-то далеко ничего не видишь а я увижу все даже больше там он, талисман, я думал, да? Ну, где бегет? Кто это? Это лошадь? Представляем стартовые составы команд. Команда Донбасс-Донецк-Вратарь. 49-й номер Майкл Лейтон. Защитники 37-й, Петр Подхратский нападающие. 28 номер Максим Якуценя, номер 14 Вакслав Недорос и номер 63 Евгений вот Дадонов. Донбасс, Донецк. Даже не знаю, как. Внимание. Как его Медовый представляет. Начинаем ликовать. За нами город! Да, за нами да. Москва хотя бы Внимание, ледовый государственный гимн Украины! Украины? А, и все стали. Ну, сейчас есть все, да, ну ладно.